Владимир Сапрыкин. Спич «По водырю дороги добра». Читает автор. Она построила дорогу надежды, веры и добра. И по проторенной дороге к мечте шагает не одна. За ней гурьбой идут питомцы и покоряют города. Ведь каждый шаг на той дороге — итог желаний и добра. Они, как пальцы в кулаке, давно в делах своих едины, поэтому, верша добро, никем-никем непобедимы. У каждого свои мечты, и к ним проложена дорога. Есть на дороге поводырь, его вы не судите строго. На неизведанном пути построен храм душою светлой, чтобы дорогою добра идти к мечте своей заветной. Богу угодные дела чисты в себе, как небо синь. Виват, кто встал на этот путь. Добра и счастья всем. Аминь.